Да ну конечно, куда я пойду? Я же так хотела. Видно, окна там, кстати, у нас. Да? Это тут у меня? Видно, да? Окно закроют. Ай, вот творится, да? Тогда. Кошмар. Ля, с ленёвок как вылетает. Ленёвки, видишь? Отрывают прям ленёвки. Боже, ля, деревья. Боже мой, у меня аж мурашки по телу. По-моему, деревья сейчас будут падать. Вот это ураганище прошло. Тогда. Ой, хорошо, что я успела прийти. А где вы были? На занятия. Ну, в принципе, в кафе заскочила, чьи не проблемы. Вот тут. Ой, мама.